нельзя идти с Ясно? Понятно? Это дополнительная информация. На уроки обучения мы тратим до 25% времени, отведенного на четвертую часть. На обучение, на подачу информации. Не более времени, которое я отводится на мой путь. Ясно? Yeah. Вы это делаете, тратя на это 100% времени, yeah. а нам на это не позволит. Только 25%. При том ставится задачи, что каждый ребенок должен выйти из урока обучения, зная этот кусочек материала. Мы... Yeah. Вот это задача. Нет. И, и даем только 25%. А, а, а что это такое? Что это за нереальность? Это можно достигнуть только в одном случае. Когда мы применяем эффективные методы запоминания. Кто То, что Хрущев применил на заседании. Вот. Да? Вот когда вы будете применять эффективные методы запоминания. Наш учитель должен быть очень сильным психологом. Он должен иметь очень много умений, связанных с работой с памяти. Так, ну пошли дальше. Что получилось, когда повторяю, когда ребенок сам берет ее программу, сам ее выполняет. А вот туда 50. 10% оставляем на мониторе, на 10%. Все остальное включение. Значит, 35% и тут получается 60%. 65%. То есть 65% времени ребенок сам себя учит по своей программе. Ясно? 25% его учат только академическим предметом, и 10% проверяют, устанавливают конечные результаты. Итак, мы установили, что все таланты они же и контролируют, можно разбить на все группы. эти группы они в литературе нами описаны. Это наши открытия в педагогике в психологии. и психологии. Вы нигде об этом не прочитаете, потому что этим никто не занимаемся, ничего не будет. Мы занимаемся, но это будет. Всем Я их нас называю этим группом. Первая группа. Задатки академического таланта. То есть задатки успешно усваивать предметы науки. Есть люди, которые по природе создают свои предназначения для того, чтобы заниматься науками, двигать перед науки, открывать, преподавать и так далее. То есть заниматься наукой. Вот среди вас большинство таких людей, которые имеют талант науки. Ясно? Да. Тех, которых не заставили в университете идти на факультет экономической литературы, а те, которые туда подъезжали, вот идти всему. Папа все равно не... Только через мою трубку. Ты будешь врачом. Или юристом. Или юристом. Как он называется? Академический. Пан. Академический. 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 Академический знания, как экономической да, деятельность в будущем. Вот все ваши победители Олимпиад, те, кто приходит за вами, дают вам покоя, звонят, приходят, э, здороваются, улыбаются, и выражают ненавидение, э, те, кто вас любят как учителя, вот это и есть дети с этой мыслью. Ясно? Да.

Заберите. <laughs> заберите вот академический он взял он взял, взял, взял тип таланта 2. художественный тип таланта художественный тип таланта люди способные к искусству различные виды мыслей музыкальные, пение э танцевальные Ne može biti ništa što se pođe. Ja. Če ne pođe. Da. 2. 3. 2. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. Николай Павлович, я вас поздравляю, вы Следующий тип товара. Ручной. Или, как я его называю, технологический. Кто у нас чип труда. А ну, А вот этот русатый подходит и смотрит, а да, вон, да. ручной да, талант да. или технологический. значит? Да, люди, имеющие искусственные руки, это те, которые подковывают блок, подковывают блок и делают то, что кажется невероятным руками. Все. Мог. Следующий тип

Своего... Вот. Э, мэры городов, президент, люди способные вот, за, за собой вести людей других правильно, зная куда, зачем и на что. Стратегические Шестой тип Это так называемый социальный тип социальный трактор. Социальный. Это люди, которые живут заботами другого человека. Социальный. Заботами другого человека. Который социальной ориентации люди, которые нужны обществу как защитники этого общества, как адвокаты, за людей, так далее. Социальный тип, ясно? И седьмой. а седьмой у меня? А, нет, а, вот это. Удопился. Ну, И последний тип таланта, духовный тип таланта. Что это за тип таланта? Духовный. Священный. Нет. Да, да а, это люди, которые видят духовный мир точно так, как мы видим, слышим, ощущаем физически. А -а -а. То, что говорят, что они там что-то изобретают, что-то врут и так далее, это все вранье. Когда вы, после, когда вы могли наблюдать ну, фильм о Ванге, например, Ванга. Да. Но она говорит с кем-то. Кем да, она говорит с кем-то, говорит э, реально. То, то о чем она говорит с ним, сбывается. Сбывается. Она сказала, идите сюда, вот там вы найдете то, что вы ищете. И это так было. Это люди. Это люди, которые имеют сильный дух, очень разный дух, и связаны крепко над крепко, с духовным миром. В среди них есть люди двух сортов, люди связаны с Богом, люди связаны с сатаной. А что духовный это еще не, не значит. Да. Это все зависит от Ясно? Да. И вот вы зайдете в класс со своей со своим предметом, со своим первым, должны сделать вот так. Написать такой проект, чтобы ваш предмет, ваша тема была только -то средством для того, чтобы вот эти типы товаров, которые у меня были, здесь на уроке реализовались, Понятно? реализовались, И там да. И там да. Ребенок сам будет этим заниматься с удовольствием. Мы вы его должны выжать с класса. А из затянул. С удовольствием. Да Но ему не, надо задавать домашние задания. Мы домашних заданий детям не даем. А они сами их делают. Свои программы, вы вот эти, которые мы получили, программы, они делают их дома. Они еще не дополняют. И делают, э, приводят конечный продукт из работы в к состоянии, состоянию, что этот продукт становится товаром. Его можно продать. Продать. Это товар. Или услуга, которую можно воспользоваться. Это уже да. Так, да. дорогие друзья, на сегодня. Идите, переваривайте. Иди. Все

Porra, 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 a Sônia, que, é que é Sônia, que é Zalatarú. Какая она есть традиция? Традиция она чисто будет. Чисто, или у вас гимназия, где вы собрали детей в способности, или там обучение, или у вас там лице и так далее. Ну, или вообще обязательно школа, но это все равно академическая. Да, это все равно академическая. Должна включать в своем составе все типы и тип У а, вот, а у вас есть такие? люди, вас у вас своя школа есть? Никогда. У нас не будет художественных ни времени, ни ничего. Если у вас есть спортсель, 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 А у вас есть? Есть. Я жалею вам, приятель.